Вот, друзья мои, переоделись. Главное потеплее одеваться, потому что ни одна работа не стоит вашего здоровья. Так что мы сейчас прыгаем. Опа, прыгаем на улицу. На улице у нас бардак. Начинаем мы заниматься, Пока что я, планшет поставлю на снег. Я надеюсь, что там водитель КамАЗа заправляется. Еще заправочная станция. Я надеюсь, что нас за дурака не примут, а планшетик у нас будет снимать вот так вот то, чем мы занимаемся, как мы тут ходим, бродим и развлекаемся. Так что сейчас я, друзья, вернусь к вам.
заканчивается ли видео. Видео у нас идет. Вот так, друзья, у нас происходит весь процесс. Как-то так сейчас. Друзья, я не знаю, что с этого получится, но в общем трубки, которые идут, две перекидки, я перекидку на перекидку соединил. Сейчас попробуем доехать, тут немного ехать, буквально километр, 1 километр.
удачно мы встали. Вроде бы с собой нам брать ничего не нужно, если что, на легковой машине на малышке слетаем. Так что как-то так. Планшет у нас, естественно, немного снегом зарос, но ничего. Ему зима тоже досталась. Так что как-то так. В общем, как-то вот такие у нас подкрылочки. Вот так вот у нас все как-то тут выглядит. Кому интересно. Кому все интересно, полюбопытный, то смотрите, спрашивайте. Я язык не проглотил, всем отвечу, что хотите. Вот покрылок оторвался, нужно площадку делать больше. Видите, площадочку нужно, крепление лучше делать, здесь тоже подходит.